Вот тоже не один десяток людей меня спрашивали. Свист, да? Вот как есть там поговорка, не свисти дома, денег не будет там и так далее. Свист. Что такое свист и на что он влияет? И можно ли свистеть дома? Или это какая-то заморочка? Люди просто придумали эту программу, нацепили ярлыки и пользуются ею. Мгм. То есть ничего особенного в свисте, Нет, ничего каждый человек вкладывает в это свое. свое. Что вложил, то и получил. Свистнул, денег не стало. Свистнул, опять вернулись деньги, да? То есть о чем? Если в это человек верит, то так и будет. Вы не Ну да, забывайте, что вы творцы своей реальности. да, Вы да. каждую секунду создаете свою собственную реальность своими мыслями, словами, закрепленными. Слова закрепляют ваши мысли Да. и действия. И действия. Вот. Совершенно. Мысли, слова, действия. Действия. Все четко. И все это работает. Мы уже в этом убедились неоднократно, что это работает. Опять-таки люди не верят в это, не понимают этого, не осознают тем более. Не осознают, Да. потому что не осознают, они не осознают, кто они. Спросите у каждого человека, который идет на чистку к вам, кто он. Пусть он ответит на этот вопрос. Никто не отвечает на эти вопросы. Большая часть, к большому сожалению. Они скажут имя свое и фамилию. Да, точно, да. Скажут, что где-то они работают. Вот когда человек скажет, кто он, тогда он осознан. Да. Очень просто проверить. Да. Благодарю.